Значит, ребенку 6 лет. Симптомы заложки носа, горло не болит, но при сухом кашле больно в горло. Голос тепловат, слышно, что периодически откашливается горло, сгустки или слизь. Не знаю, как это правильно назвать. Ставили программу аденовирус, воспаление горла, острый ларинготрахеид плюс стрептокок зеленящий. Программы неоднократно не помогают. Какие программы необходимо оставить? Сразу начну с того, почему не помогает. Не помогает не потому, что приборы не работают, а потому что ставите не те программы. Если поставите те программы, эффект у ребенка 6 лет будет практически сразу. И от нескольких часов до нескольких дней уже увидите эффект. Как правило, как практика показывает, это происходит именно так. Значит, конечно же, нужен вега-тест. Если вы сделаете, например, бак-посев, то может либо ничего не высеяться, либо может высеяться какая-то одна бактерия, ну, назовем ее там бактерия-победитель. Но это не значит, что там есть это только эта бактерия. Там может быть комплекс бактерий. Довольно часто еще в носовой полости могут находиться стафилококки, в том числе золотистый. Поэтому, может быть, если у вас нет возможности диагностики сделать вега-теста или по фолио, то можно поставить программу стафилококк комплексный, стрептококк комплексный, стрептококк базовая, а также программа бактериальная базовая 1 или 2. У меня нет совсем уверенности, что это бактериальная инфекция, но мы сейчас занимаемся, по сути дела, гаданием на кофейной гуще. Ну, шучу, конечно, нет, но предположить можно, что там еще может быть хроническая вирусная инфекция. Еще встречается помимо аденовируса, который вы ставили, Эпштейн-Бар, респираторно-синцитиальный вирус, вирус ринопневмонии, а также могут быть вирусы Коксаки. Не лишнее в таком случае еще поставить программу вирусы общие ТР1 и ТР2. Это значит, что каждую из этих программ мы ставим трижды с интервалом 300 секунд. В приборе ритм вы ставите 3 минуты на частоту и можете использовать следующие программы. Вазомоторный ринит, нос придаточных и лобных пазух заболевания. И 3 таких программки интересные. Дыхательные пути и нос, контрольные частоты, кровоснабжение и при всех воспалениях. Есть также программа охриплость, хрипота, так и называется. Если вы говорите, что покашляет ребенок, поставьте программу кашель, а также простуда ОРВИ, программы ринит с воспалением слизистой носа, синусит, активация иммунной системы, регуляция лимфатической системы, потому что иногда ринит такой вот, он может являться тем, что загрязнена очень лимфатическая система, потому что слизистая носа, можно так сказать, это верхний этаж лимфатической системы. И иногда просто через слизистую носа выводятся токсины. И поэтому обязательно питьевой режим 40 мл на килограмм массы тела для ребенка в этой ситуации чистой воды. Также ставим программы глубокая чистка, программа воспаления и регуляция желудочно-кишечного тракта. Из гомеопатии рекомендую вам использовать спрей в нос, который называется Euphorbia compositum. Его можно чередовать со спреем, он не гомеопатический, Aquamaris. А также с гомеопатией вы можете использовать Траумель-С, Энгистол и лимфомиазот в удобной для вас форме. То есть они есть в виде таблеток, и в виде ампул, ну и Траумели, в частности, есть в виде мази. Итак, еще 2 слова об антипаразитарном приборе. Если вы все-таки сделаете вега-тест, вы найдете инфекции в соответствии со шкалой активности агуаяка, вы их будете убирать. То есть одновременно вирусы и бактерии не получится убирать, что-то одно надо убирать, либо бактерии, либо вирусы. Чтобы знать, что убирать, нужна диагностика. Но уже сейчас какие вы можете поставить программы, помимо тех, которые вы ставите. В антипаразитарном приборе вы также можете использовать воспаление слизистой оболочки носа, воспаление лимфоидной ткани, катаральное воспаление 1, 2, 3, назофарингит 1-2, стимуляция иммунитета 1-2-3, дренаж, лимфодетокс, а также программа Наспарк, респираторные органы, ринит 1-2, комплекс программ синусит с 1 по 6, хронический синусит и комплекс программ мексиканская чистка. Об этом мы говорили 2-3 минутами раньше. Желаю крепкого здоровья,